Даня, Володь! Вынес? Да, Володь! Чего опять хочу? Веди! Спокойно! Ай, под тобой! Дима, край! Левая нога! Пять! Назад! Ну и что? Походи, Макс! Давай, Сер, делай! Кого? Даришь, есть! Ко мне! Вот! Да. Поехали! Я с удовольствием, ребят, мое мнение произошло.
Есть Володя, Володя есть. Володя, он делал, Блядь, значит, он должен идти, там я пускаю.